«Все мое», — сказала Злата. «Все мое», — сказал Булат. «Все куплю», — сказала Злата. «Все возьму», — сказал Булат. И скучно, и грустно. И некому руку подать в минуту душевной невзгоды. Желание? Что пользы напрасной вечно желать? А годы проходят, все лучшие годы. Любить. Но кого же? На времени стоит труда, а вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь? Там прошлого нет и следа. И радость, и муки, и все там ничтожно. Что страсти? Ведь рано или поздно их сладкий недуг исчезнет при слове рассудка. И жизнь, как посмотришь с холодным вниманием вокруг, такая пустая и глупая шутка. Когда б я знал, что так бывает, когда пускался на дебют, что строчки с кровью убивают, нахлынут горлом и убьют. От шуток с этой подоплекой я бы отказался наотрез. Начало было так далеко, так робок первый интерес. Но старость — это Рим, который взамен турусов и колес не читки требуется актера, а полной гибели. Всерьез. Когда строку диктует чувство, оно на сцену шлет раба. И здесь кончается искусство, а дышит почва и судьба. Неважно, есть ли у тебя исследователи, а важно, есть ли у тебя последователи. Что стоит наше слово, если в нем, заряженная жаждой пробуждения, не зреет семя будущих времен, великая возможность продолжения. Твори, художник, мужествуй, гори и говори, да будет слово явлено, простое и великое, как яблоко, с началом яблонь будущих внутри. Я вас люблю, хоть я бешусь, хоть это труд и стыд напрасный, и в этой глупости несчастной у ваших ног я признаюсь. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но узнаю по всем приметам болезнь любви в душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, без вас мне грустно, я терплю, и мочи нет сказать «желаю, мой ангел». Люблю, когда я слышу из гостиной ваш легкий шаг, или платье шум, или голос девственный и невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Алина, сжальтесь надо мной, не смею требовать любви, быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою, но притворитесь! Этот взгляд все может выразить так чудно. Обмануть меня нетрудно. Я сам обманываться рад. Ученый предок Галилея был Галилея не глупее. Он знал, что вертится земля, но у него была семья.
февраль. Достать чернил и плакать. Писать о феврале навзрыд, пока грохочущая слякоть весною черную горит. Достать пролетку, за 6 гривен через Благовес, через клик колес перенестись туда, где ливень еще шумней. Чернил слез, где как обугленные груши с деревьев тысячи грачей сорвутся в лужи и обрушат сухую грусть на дно очей. Под ней проталины чернеют, и ветер криками изрыт. И чем случайней, тем вернее слагаются стихи навзрыд.